No. Пане романо за попередню інформацію на кадрах це падіння ту 22 м3. Один з трьох, які були підняті в небо сьогодні вночі, аби атакувати, в тому числі одещину. Заявляють, що його збили, начебто, екіпаж капульту капутультувався. Як ви вважаєте, чи можемо ми збити або загалом, чи можна збити ту 22 М3? І що це за машина? Тіжолий це, це бомбардировщик Дальній їх у нас було 60 штук після розвалу Советського Союзу. Декоти. наши верховные руководители, верховные главнокомандующие, их утилизировали, ну, в основном, там, часть передали россиянам, штук, да, по-моему, пару десятков, а остальные утилизовали, там, еще, еще пару самолетов где-то болтается по э, нашим музеям. То есть вот такая хорошая машина, и не только ее Кучма в основном этим занимался, порезал все, что только можно было. И поддавал россиянам. Так вот, э, тяжелый бомбер под сотню тонн весом, э, в него только 50 тонн топлива заходит, э, железнодорожная цистерна э, керосина, э, несет, ну, основное это авиабомбы и рейто-ракетоносец. Две ракеты Х-22, при перегонке он может три ракеты брать Х-22, но так для, для работы две Х-22. В Моздоке они, это северный Кавказ, севернее Владикавказа, базируются в Моздоке, и этот борт упал в Красногвардейском районе Ставропольского края. Это как раз, вот как раз по направлению в сторону Моздока. Потому, скорее всего, дальность до точек пуска наших ракет, ну, слишком большая, чтобы мы его сбили. Там около 400 километров, то есть э, далеко, а поэтому вряд ли это э, именно наша система ПВО, э, а скорее всего, скорее всего это либо дружественный огонь, мог а, вариант такой быть, либо некоторые э, механизмы уже в районе Северного Кавказа их там тоже достаточно, то есть по большому счету э, при заходе на посадку или там допустим э, при снижении он опускается до высот э, ниже 5 километров, а это значит для ПЗРК по большому счету очень хорошая цель, э, масштабная, так сказать, то есть это большой самолет. Э, и в принципе, если там были наши группы, могли сбить в том числе и они. Э, одного стингера хватит для того, чтобы завалить этот борт. По похоже, что э, действительно мог быть э, сбит. Почему? Потому что горел один двигатель. Но опять же, это очень старые самолеты, им уже по большому счету больше 30-40 лет. То есть это, это топливная система, двигатели могут загореться и сами. Два летчика, летчик, то есть командир корабля, помощник командира корабля и два штурмана. Один оператор, а второй навигатор. Вот четыре. Чотири льотчики екіпаж. Окрім цього, пане Романе, стало відомо, що я так розумію, можливо, відновлюються атаки по тимчасово окупованому Криму, тому що знову лунали вибухи. Кажуть, місцеві лунало до 10 підривів в районі Севастополя біля Балаклави. Ну і, звичайно, це є військовий аеродром біля Красногвардійського. Чи можемо ми все ж таки розглядати варіант, що нам надали «Етикамс»? «E в останній цій от допомозі, тому що знову ж таки, окупанти кажуть, що саме етиком слетіли. Возможно, но це вже далі, то есть під Джанкою, ще можна було предположити, що работали етиком стомільні. То есть ракета М-39. А вот уже этот, этот район, здесь вот уже да, большая дальность. То есть это уже можно говорить о том, что там могли работать и, и 300-километровые М-39А1, допустим, или другие, если это на фугасные но это уже большая дальность то есть дальность уже под 200 километров а это, а это значит могла быть такая партия с новыми этаком под выполнение боевых задач почему вот россияне сейчас бесятся сегодня была атака масштабная по, по украине пытались добраться и до аэродромов пытались добраться отомстить мирным жителям вот в пятиэтажку в днепре попали люди, погибли, и в центре города, практически, мэр города Борис Филатов написал. То есть, по большому счету, эти удары, которые сейчас наносятся россиянами, они могут быть как раз вот пытаться как-то нащупать, пытаются нащупать те механизмы или логистические цепочки, которыми мы доставляем, потом работаем нашими ракетами. По уже нашими ракетами по Криму, по крайній мірі, по Криму. Ну, от власне, про захист нашого неба Олаф Шольц після того, як він відвідав Пекін після цих от жахливих атак по Україні, в тому числі іскандерами по Чернігову. Домовилися, начебто, пане Романе союзники Німеччина каже в обличчя Лова Шольця, що нададуть ще шість систем комплексів Петріо до існуючих в Україні. Якщо я правильно розумію, то це вже в районі десяти буде це саме те, що ми просили, аби закрити, хоча б на важливі напрямки в нашій країні. Ну для, того, ну, для того, чтобы полностью Украину закрыть, надо около полусотни комплексов. Для того, чтобы закрыть критические направления, ну, большинство, по крайней мере, около 20-25, хотя бы половину. Ну, а прикрыть города, миллионники, допустим, или особо критические э, механизмы, это действительно около 6-7, это дополнительно где-то 6-7 надо для того, чтобы полностью было как минимум 10 комплексов. У нас есть уже по информации, которая есть в общем доступе, около трех комплексов, ну хотя бы еще семь, чтобы было десяток, десяток комплексов перекроет особо важные, так сказать, и особо критические механизмы. Но опять же, это для понимания того, что надо, надо 50, это всего лишь там 20% от надобности. Шольц хорошо в этом смысле поработал, Германия нам нас очень выручает, Нидерланды подключились, Марюты слышали, готовы за свои деньги покупать, то есть для нас эти комплексы. Я так думаю, что это, этот, этот процесс уже пошел. Вот лучше бы, чтобы он был, можно было было это все раньше сделать. В прошлом году и осенью понимая, что россияне однозначно будут бить по энергоструктуре, особенно в зиму не хватило у них ракет, не хватило э, некоторых механизмов э, по закладке в НЗ, неприкосновенные запасы они решили все-таки это сделать, накопили ракеты и ударили уже э, весной. То есть, э, по большому счету, э, было понятно, что будут однозначно бить, и если есть механизмы, они же ниоткуда не взялись. Они были и осенью, то есть можно было это сделать раньше, мы бы не потеряли энергогенерацию, мы бы не потеряли э, сотни жизней наших людей из-за этих ракет. То есть, по большому счету, как всегда, опаздывает даже Европа. Ну, хотя бы сейчас, лучше позже, чем никогда. Э, хотя бы сейчас. Главное, чтобы побыстрее. Потому что что такое, допустим, даже 6 комплексов? Это же 6, 6 групп э, э, подготовки. Каждый комплекс 90 человек. Это рота практически. Так ее подготовить надо, эту роту. А 6, 6 комплексов ⁇ это больше батальона, спецбат так называемый. То есть их еще надо будет запустить на подготовку. Это очень много людей, потому что этот комплекс, именно этот комплекс, он требует себе большого, большого, ну, большого количества обслуживающих персоналов.